Вот у меня друг есть. О, так вот, он всю жизнь искал честную девушку. Я так понимаю, что не нашел. Да нет, нет, нашел. Вот, смотрите, умная, честная, красивая. Молодец, три шутки сразу. Хотя с моей внешностью это было непросто. Не каждая ведь пойдет за мужика с рогами. Как-то раз погожий майский день, мне жена сказала: ты олень. У меня теперь есть пантокрин, а друзья смеются, я кретин. Нет, я лесной олень, смотрите, как похоже. Глаза, походка, жест, да и рога вот тоже. Лечу рогатой тенью в свою страну оленью, туда, где исключительно честные девушки.